tell us, when did you get the inspiration for this beautiful story? Is it something, or is it your original story? Hello, good evening. First of all, I want to say thank you very much. I will speak in Russian because it's better for understanding, for correct understanding. Прежде всего, я хотел бы поблагодарить публику очень теплую и за то, что вы нашли время и посмотрели весь фильм до конца. Это сложный фильм. First of all, I would like to thank the audience, which was so warm and nice, and that you stayed to see all the film in its entirety, the whole film. It was not an easy film. Я знаю, что часть аудитории, женщины, очень любят этот фильм, женщинам этот фильм нравится, и им особая благодарность. And I know the part of the audience is women, are women, and women somehow like it very much, and I'm very thankful for them. Во-вторых, я бы хотел сказать особую благодарность дирекции этого кинотеатра, я не знаю, как называется, здесь дирекция, не дирекция. Мне очень впечатлили старые постеры старых мастеров, и это создает очень хорошую атмосферу. Это действительно очень меня затронуло. Спасибо им. And I would like to express my appreciation towards the direction of this cinema, because they have those beautiful old posters hanging in the foyer, and that makes that creates a very special atmosphere in this movie theater. И, конечно, я бы хотел поблагодарить фестиваль за то, что меня пригласили. Очень хороший фестиваль, очень рабочий. Мне нравятся фестивали, где много работают режиссеры. Это внутренняя кухня, но я очень люблю такие рабочие фестивали. Я очень рад, что я здесь. И сказать спасибо фонду Hovhannes Galstyan, нидерландскому фонду, который помог мне закончить фильм. And I would like to thank the film festival in Rotterdam because I really like this type of festival. It's a working atmosphere, a very nice working atmosphere here. And I also would like to express my appreciations and say thank to Hubert Boltzmann because with their support I was able to finish my film. Это мой первый фильм, первая работа моей компании, независимой компании, маленькой компании. Это первый фильм оператора, первый фильм главной актрисы, норвежской актрисы, с кем мне посчастливилось работать. Это дебютный фильм, я хотел это подчеркнуть. This is my first film, but it was the first film not only for me, but also for the cameraman, and also for the actress, the Norwegian actress. So it was a debut for all of us. Мы делали фильм очень сложно, почти 5 лет мы работали, и отсутствие финансов. Обычно такие проблемы всегда сопровождают первые фильмы новых режиссеров. И 5 лет я работал над этим фильмом, но над производством, к сожалению, потому что я еще и продюсер фильма, и я был вынужден найти финансирование. It wasn't an easy work to make this film, because it's now very difficult for independent companies to get things going and have financing and everything together. And unfortunately, I had to do all the work, including producing and finding the money. And it took altogether 5 years to complete this project. И как вы понимаете, когда ты работаешь 5 лет над фильмом, уже не хочется говорить о фильме. So probably you will understand what once works. Or spends 5 years working on one film. I don't know what else I can say about this film. I don't really want to talk about it anymore. Когда я начинал фильм, мне казалось, что я начинаю путешествие, авантюрное путешествие, и основной целью моей как сценариста и как автора было понять мотивы какие-то, логику женщин. Это фильм, посвященный женщинам. When I started working on this film, I thought it would be kind of a magical journey, sort of search of trying to understand the women's nature. It's actually, this film is dedicated to women.
И вот пять лет после работы, пять лет, и уже я смотрю фильм третий раз, полностью смотрел. Я понял, что я даже на один миллиметр не приблизился к моей цели основной. And well, after 5 years of work, and this is the third time I'm watching this movie, and I realized for myself that I even haven't come one centimeter further to understand the women's nature. Но то, что мне дал этот фильм не сделал за 5 лет. Простите за такое слово, но мне сделал кинематографистом. Я стал работать с кино, я научился работать с кино, я понял, что такое камера, что так, все это было первый раз. И вот к этому я приблизился. And those 5 years of work made me a professional, you might say, because I now know how the camera works, how it all works, how do you get the whole process working. Хотя я не приблизился к разгадке загадки, я могу сказать, что я стал любить больше стал любить женщин, потому что особенно женщины мне очень помогли за весь период создания фильма. Если бы не женщины там и там, этот фильм рухнул бы, это производство рухнуло бы. Вот столько я могу сказать об этом фильме. Didn't come closer to solving this this mystery. Nevertheless, I'm very thankful to all the women because it was to all the project. I had a huge support from all kind of women around me, and thanks to them, it was finally realized. And I love them all very much. Ну вот сейчас я за период фестиваля сидел в гостинице и мне очень хорошо работалось в Роттердаме, и спасибо этому городу, очень приятная обстановка и очень спокойный отель, очень хорошо работается во время фестиваля, и вот я работаю над вторым проектом, где герой уже мужчина. And now in Rotterdam I have very good conditions also to work and a very pleasant atmosphere. And I could work on my second project, which will be about men. So thank you very much. And if any questions? Bravo! Bravo! Thank you. I was very pleased by the way the story is told. It kept me on the edge of my seat for. Я развивал идея была моя изначальная идея, которую мне подсказал армянин солдат, который был в концентрационном лагере в Норвегии. Suggested by a soldier who was himself in the concentration camp in Norway. Он рассказывал с исключительной любовью по отношению к Норвегии и норвежцам. На территории Норвегии были концентрационные лагеря, но норвежцы, которые местные жители, они очень помогали концентрационным вот военнопленным. И иногда он рассказывал поразительные факты, иногда они выкупывали, они давали деньги офицерам и брали солдат к себе домой, чтобы они якобы работали. Но они жили наравне с этими жителями, то есть они никак их не ущемляли, они просто их освобождали. Это было очень трогательно. It was an amazing and very touching situation because the people in that place or region, they were taking care of those war prisoners. They were sometimes even paying money for the guards and saying that I would like to have those people working for me. So they were kind of very supportive towards those war prisoners. They were treating them on the same level as the same as village people. Это была одна часть, это была отдельная история и отдельный фильм.
А история учительницы и ученика – это был отдельный фильм, я работал над этим проектом. Этот проект мы развивали в рамках европейской учебной программы, которую финансировали швейцарцы. So that was one sort of separate project, and the other project was the story between the teacher and the pupil or student, and that part, this story was supported by a Swiss government funds. We're supporting that. That's part of the story. У нас были очень хорошие консультанты. Консультантом моего фильма был Khchchvac, всем известный режиссер. И он мне все время спрашивал, почему у вас такая странная учительница? Я не понимаю, почему она такая странная. Объясните мне, почему она странная. And they had an experience of him as consultants working on the film. And,